Вот у меня что-то стучит в стойке, понять не могу, что у меня стучит. Вот правая стоечка подстукивает, вот не знаю, что за ерунда. Вот сейчас открою багажничек и посмотрю. Ой, механик, елки-палки, я обнаружил механика. А я думаю, молодой человек, а как вы тут оказались, вы не подскажете? Трещот куда орешь? Я сам трещу с этого. А я уже месяц катаюсь, понять не могу, откуда у меня стуки там. Карабкается, жить хочет, видать.